милый петушок, поешь ты громко, важно. А ты, кукушечка, мой свет, как тянешь плавно и протяжно. Во всем лесу у нас такой певицы нет. Тебя, мой куманек, век слушать я готова. А ты, красавица, божусь, лишь только замолчишь, то жду я не дождусь, чтоб начала ты снова. Откуда такой берется голосок? И чист, и нежен, и высок. Да вы уж родом с собой не велички, а песня, что ты соловей. Спасибо, кум, за то, по совести моей, поешь ты лучше райской птички, на всех слажу там я. Тут воробей, случась, примолвил им: друзья, хоть вы охрипните, хваля друг дружку, все ваша музыка плоха. За что же, не боясь греха, кукушка хвалит петуха? За то, что хвалит он кукушку.